Технологическая цепь нефтяной индустрии, добыча, хранение, подготовка и транспорт нефти включает в себя большое и сложное хозяйство. Протяженные коммуникации, множество объектов. И на каждом из них естественные потери. Испарение и утечка нефтепродуктов — одно из важнейших свойств которого — способность гореть. Пары нефти в смеси с воздухом скапливаются на объектах, в помещениях, на участках и становятся источником серьезной опасности — взрывов и пожаров. Пошла машина, пошла машина. Машину остановить. Опасность значительно возрастает во время ремонта с использованием газорезки, электросварки и других огневых работ или механической обработки металлов с выделением искр. При подготовке и проведении огневых работ необходимо принять меры по обеспечению полной пожарной безопасности объектов и людей. Вся ответственность за организацию и проведение этих работ возлагается на руководителя соответствующего предприятия. На каждый вид огневой работы накануне ее проведения оформляется письменное разрешение в 2 экземплярах. Это очень важный документ. Только оно, это разрешение, при условии полного и правильного заполнения всех реквизитов, дает право исполнителям на производство огневых работ. При оформлении разрешения учитываются все меры безопасности как общего характера, так и специфические, присущие данному объекту. Особенности проведения подготовительных работ вытекают из производственных условий конкретного объекта. Подготовка огневых работ на скважине. Эксплуатационный персонал участка под руководством ответственного лица проводит все виды работ по подготовке оборудования, коммуникаций и конструкций к огневым работам. Прежде всего останавливаются действующие агрегаты и принимаются меры против их случайного включения. Перекрываются соответствующие трубопроводы, ставятся заглушки. Устанавливается ограждение и вывешиваются предупредительные знаки. Место проведения огневых работ обеспечивается первичными средствами пожаротушения. Место проведения огневых работ очищается от горючих материалов в радиусе 5 метров. Оборудование, подлежащее сварке, пропаривается. Передвижная пропарочная установка, сварочный агрегат и другая техника, используемые при подготовке и проведении огневых работ, должны находиться от устья скважины на расстоянии не менее 25 метров. Цель этих работ — полностью исключить возможность взрыва или пожара. Итак, все меры безопасности приняты. Осталось произвести анализ воздушной среды. Огневые работы разрешаются, если горючих веществ в воздухе обнаружено не выше предельно допустимой взрывобезопасной концентрации.
Предпринятые меры пожарной безопасности согласовываются с представителем пожарного надзора предприятия, которые своей подписью подтверждают готовность объекта. Только после этого исполнители с разрешения ответственного лица приступают к проведению огневых работ. Подготовка и проведение огневых работ на территории резервуарных парков и внутри резервуаров – одна из наиболее сложных и ответственных операций. Прежде всего, резервуар отсоединяет от всех действующих систем и коммуникаций, освобождает от остатков нефтепродуктов, принимает меры, предотвращающие проникновение горючих паров и газов из соседних резервуаров. Вскрываются люки и лазы резервуара. Здесь работа должна вестись только искробезопасным инструментом. На отсоединенные трубопроводы резервуара ставятся расчетные металлические заглушки. Парафинистые отложения на дне резервуара разжижаются горячей водой и зачистным насосом удаляются из резервуара. Для удаления нефтяных остатков с внутренней поверхности резервуара он пропаривается острым паром. Резервуар промывается сильной струей воды и хорошо проветривается после остывания. Резервуар окончательно зачищается от остатков нефтепродуктов и грязи. Резервуар дополнительно проветривается. Одновременно ответственным за подготовку к огневым работам в присутствии представителя пожарной охраны объекта проверяются первичные средства и стационарные системы пожаротушения. Перед началом проведения огневых работ проводится инструктаж, и каждый из ремонтников расписывается в разрешении. Анализ воздушной среды в резервуаре показал ее соответствие санитарным нормам и предельно допустимой взрывобезопасной концентрации. Ответственные за подготовку и проведение огневых работ своими подписями подтверждают готовность объекта, а руководитель объекта дает разрешение начать огневые работы. Непосредственно перед началом проведения огневых работ развертывается система противопожарного обеспечения и еще раз производится анализ воздушной среды. Исполнитель работ внутри резервуара снабжается шланговым противогазом, страховочным канатом и приступает к работе. Он работает обязательно в паре с дублером. Подготовительные и огневые работы на нефти- и газопроводах имеют свою специфику. Поврежденный участок трубопровода вскрывается, стенки траншеи укрепляются щитами с асбестовым покрытием. Как и во всех предыдущих случаях, исполнители обязаны иметь при себе квалификационные удостоверения и талон о прохождении проверки знаний пожарной безопасности, подтверждающие их право на ведение работ на взрывопожароопасных объектах. Поврежденный участок трубопровода освобождается от изоляционного покрытия. А вот этого делать нельзя. Возникновение даже небольшой искры может стать причиной большого пожара.
Еще раз напоминаем, все работы на взрывопожароопасных объектах должны вестись только искробезопасным инструментом. В аварийных случаях, когда отсоединить поврежденный участок трубопровода нельзя, режущим инструментом, без применения открытого огня, высверливают окно и глиняными пробками герметизируют концы поврежденного участка. Перед началом огневых работ на трубопроводах отрытая траншея должна быть тщательным образом проветрена. Из траншеи и ремонтируемого участка трубопровода берется анализ воздуха для определения возможности ведения огневых работ. После тщательной проверки места работы и получения телефонограммного извещения диспетчера об установлении соответствующего режима на трубопроводе, руководитель по согласованию с представителем государственного пожарного надзора разрешает исполнителям начать огневые работы. Как известно, потенциальным источником взрыва пожароопасности является недостаточная герметизация систем сбора, подготовки и транспорта нефти. Подсчитано, что естественным путем за счет испарения и утечки теряется до 5% добытой нефти. Поэтому долг работников предприятий добычи и транспорта нефти своевременно устранять все повреждения технологического оборудования, резервуаров и трубопроводов. При этом необходимо помнить, что любое отступление от правил пожарной безопасности может обернуться огненной бедой. Строгое соблюдение правил пожарной безопасности при подготовке и производстве ремонтных работ предотвращает тяжелые последствия на взрывопожароопасных объектах нефтяной промышленности. Это необходимо помнить каждому.